I would like to introduce to you the Kyokushin World Federation Chairman, Mr. Pinero. Then I would like to introduce to you the President of Kyokushin International Karate Organization, Mr. Hatsura Yama. Next, I would like to introduce to you the Vice President of Kyokushin World Federation, Mr. Andrei Dudniak. I'm sorry, I was mistaken. I'm to introduce to you the Vice President of International Federation of Karate, Mr. David Biko. And then I would like to introduce to you the Secretary General of Kyokushin World Federation, Mr. Andrei Dudniak. Спасибо огромное за ваш визит. Thank you very much for coming. И я предлагаю начинать нашу пресс-конференцию. Леонид Аронович, вам как министру, принимающий стороне, приводить слово. We would like to have a short speech from Minister of Sports of Свердловск region, Mr. Grahoford. Добрый день, уважаемые друзья. В Свердловской области проводится достаточно большое число международных спортивных соревнований. Но то мероприятие, которое проводим впервые, оно очень знаменательное для нас. Ladies and gentlemen, hello. I would like to start with saying that in Svrdlovsk region we have many sports events, many tournaments, but today's tournament is a special one. Более 300 спортсменов из 55 стран приедут на эти соревнования. Это самый крупный международный формат всех событий, которые проходили тоже в этом году. И очень приятно, что он спортивный. Today's tournament will gather sportsmen from 55 countries, more than 300 sportsmen. This is the biggest tournament in this sports year of our region. Столько черных поясов у нас не было никогда. We have never seen so many black belts of karate gathered in our Екатеринбург. И я уверен, что соревнования по карате Кёкусинкай и иного формата получит долгосрочную прописку в городе Екатеринбург. I'm also completely convinced that the Kyokushin tournaments of other levels also will be conducted in our Екатеринбург for many years, for long years. Спасибо большое. Господин Раянов, я попрошу выступить вас. Большая честь Now из вас. Now we have a short speech from Меня зовут Ойди. Пожалуйста, большая честь из вас на нашей земле. Спасибо за визит. Ваши ожидания от соревнований, что вы чувствуете перед началом турнира? We would like to have a short speech from Hatsuriya about his feelings on the eve of the World Championship, his first impressions, and also what he would like to receive from this tournament. First of all, I would like to say to everybody that I'm here in Ekaterinburg for the third time already. Ekaterinburg is a very beautiful city. It's a city of great heroes, and it's a great honor for us to have our world championship conducted here. 後世まで語り継げるような素晴らしい試合が展開されることを心から期待しております。I'm completely convinced that our tournament will be held in the spirit of fair play and also our competitors will demonstrate a beautiful skill. 今から20年前にこのエカテリンブルクで私たちはセミナールを行いました。多分1月か2月だった。 Вы знаете, 20 лет назад, ровно 20 лет назад я приезжал сюда, и это был то ли январь, то ли февраль, точно не помню, холодно было, и я проводил здесь семинар. About 20 years ago I came to Екатеринбург for the first time and had a karate seminar here. It was very cold then. その семинаре 200人の
Вы знаете, тогда участников было порядка 200 человек, может больше. That seminar gathered about 200 karatekas from Sverdlovsk region and other parts of Russia. 雪の積もってる表で私は約30分練習しましたけども全員裸足上を脱がす30分やったところ全員が登場になりました私もそうです。 Вы знаете, тогда, так как мы занимались карате, на улице лежит снег. Я говорю, давайте все на улицу. Мы все поснимали, сняли обувь. И на протяжении 30 минут мы отрабатывали упражнения. И вы знаете, все получили обмороженный снег, включая меня. And this seminar is very famous by its training in snow, because it was very cold and snowy, and in Japan they have tradition to have a special training in the snow outside of the building. So the country decided that all the seminar's participants will go outside and train for about 30 minutes. But it was minus 20, and everybody was bare feet. So everybody had problems with their feet after the training because they were overcoat. とても素晴らしい思い出を作りましたけれども、今回も一緒に残る思い出を作っていきたいと思います。 Вот, как вы видите, это осталось со мной на всю жизнь, эти воспоминания. И надеюсь, что этот чемпионат, который здесь пройдет, он точно так же останется со мной. The conditions of this seminar were very severe, and many participants experienced many problems after this seminar, but this is the thing which is still in my memory, and I hope also that this tournament will be the great one and will stay in our memories for long. Many karateka remember this seminar, and the organizers made special preparation for this coming of Kancho Yama. So they made the weather conditions such that we will not face severe conditions like previous coming Kancho. Спасибо большое, да, коллеги, я еще должна обязательно представить наших переводчиков. Без них сегодняшняя встреча была бы маловероятна. Алексей Горбулев, спасибо большое, Александр Цибулевич. Спасибо вам за помощь. Мы продолжаем. Господин Пинера, вам слово. Также ваши ожидания чемпионата, ваш визит. Конечно, очень хотелось бы поблагодарить всех организаторов чемпионата мира и в первую очередь министра спорта Свердловской области господина Прокопова. Наших дорогих представителей средств массовой информации, которые нашли время для того, чтобы участвовать в нашей конференции. Я обязательно должен сказать о той огромной работе, которая проводится в России, благодаря которой этот чемпионат стал возможен и время пройдет в большом, хорошем уровне. Мы абсолютно уверены в том, что турнир пройдет на таком же высоком уровне, на каком прошел второй чемпионат мира Всемирного союза кикбоксинг в Хабаровске 2 года назад. So for us, the people who are involved in this kind of events, we know how difficult and how job is to get people and so many people to work for the championship to make it possible. Мы знаем, какая это огромная напряженная работа для того, чтобы подготовить чемпионат такого уровня. Мы знаем, сколько много людей работало для того, чтобы обеспечить свой высокий уровень и высоко ценить эту работу. So the task of the mention on the Catherine Bowler from Russia to hold this championship, personally I was very happy because I was very content that the Russian organizer, they were perfect, they were a perfect job, like always. И, конечно, я должен поблагодарить город Екатеринбург, руководство города, которое также приняли активное участие в подготовке чемпионата. Проделали огромную и работу и создали нам совершенно условия, наилучшие условия для проведения чемпионата. Большое спасибо.
So for the rest of you, I have too much time here to see, to visit your beautiful city. Maybe it's a little bit cold for me coming from Spain, but I can resist it. К счастью, наша программа такова, что у меня еще будет, видимо, некоторое время для того, чтобы познакомиться с вашим замечательным красивым городом. Для меня, правда, это холодновато. Я, честно говоря, приехал из Испании, у нас немножко потеплее, но тем не менее я рассчитываю на хорошее знакомство. If you permit me, I will take this opportunity to congratulate again the country of Russia, because I remember like, almost 15 years ago. The big change in a positive way you have done. I have to congratulate you people because now you are at the level of the rest of European countries. 15 years ago it was a big difference, but now it's very... Еще я хочу использовать возможность для того, чтобы поздравить Россию с тем замечательным продвижением, которое она сделала за последние, наверное, 15 лет. Я раньше приезжал в Россию, не есть чем сравнить. На сегодняшний день Россия вполне европейская по уровню развития страна, и мне очень приятно это видеть. Я поздравляю вас. Not many people would smile, but now we can see smiles everywhere. So very happy. У меня сложилось такое ощущение, что 15 лет назад немного людей улыбались на улице, а сейчас мы повсюду видим улыбки. Это очень приятно видеть. Это значит, что жизнь в России стабильна и хороша. We're working for our smiles. Спасибо большое. Денис Михайлович, пожалуйста, также рады приветствовать. Несколько слов о вашем визите, о ваших ожиданиях. It's a great pleasure for us to see Derek Pichel here, and we would like to hear from you about your first impressions, your opinion about the level of competitors of this tournament. Well, first of all, I'd like to thank the region for inviting me again. It's been many years since I've been here. Первое, что хочу поблагодарить Свердловскую область. Я здесь уже неоднократно бывал. Мне очень приятно пребывать. Спасибо вам за приглашение, за возможность. It's great to come back to Екатеринбург, see many old friends. Мне очень приятно приезжать непосредственно в Екатеринбург. У меня здесь много друзей, я имею с ними возможность постучаться. And I would like to thank the minister for his time. Supporting the event. И, конечно, я хочу выразить свою благодарность господину Рапопорт за то, что он поддерживает наше мероприятие и нашел время для того, чтобы принимать участие в нашей конференции. Once again, we're indebted a great amount of thanks to the organizing committee and Mr. Sivorov for all the work that they've put together to host this event. Мы должны поблагодарить организационный комитет чемпионата мира, лично господина Суворова, организационный комитет провел огромную работу. I believe this is our third edition of the championships, and I truly believe that this will be our most spectacular. Я абсолютно убежден, что обеспечены самые наилучшие условия для проведения чемпионата мира. Я уверен, что это будет очень красивое, зрелищное мероприятие. With 55 countries participating in the event, the standard of competitors is not very high. Мы уже здесь услышали, что в нашем чемпионате принимают участие представители 55 стран, и это спортсмены самой высокой квалификации. Not only is the level of the fighters improved over the years, but also the level of the organization and the judging has also been improved. Чемпионат мира – это, конечно, многоспектное явление. Здесь не только важен очень высокий уровень участников, спортсменов непосредственно, но и высокий уровень организации, высокий уровень судейства. И я уверен, что все это будет обеспечено на этом чемпионате. Я абсолютно убежден, что чемпионат пройдет с большим успехом. So on behalf of the IFK, International Federation of Karate, I'd like to thank everyone for coming once again. I'm very pleased to see Ken Cho and Sheehan's all together under the union. And as we say, it's time to be united. And we hope it to be a great championships. Thank you. От лица Международной Федерации Карате, IFK, я хотел бы поблагодарить всех участников, поприветствовать своих коллег Канчурояма, Шиханов. Вы знаете, наша организация Всемирно-Советский Кусин действует под девизом Time to be united. Пришло время объединяться. Действительно, мы ощущаем единство и дружескую атмосферу в своей работе.
Спасибо за внимание. Спасибо большое. И господин Гребняк, вам слово. Спасибо за визит. Вы говорите по-русски? I'm very grateful to be with you because I started to build church in Russia in 1982, and we had friends from Moscow and Yekaterinburg who helped us to develop Kyokushin. Я хотел бы поблагодарить вас за то, что участвовать в этом мероприятии. Вы знаете, я тесно связан с Россией. Я стоял у истоков российского кюкусина. С 1982 года мы встречались со многими советскими еще тогда спортсменами кюкусина. В том числе у меня много друзей и в Екатеринбурге. Поэтому я очень признателен вам за возможность побыть на стол. As one of the students of Sosai Oyama, I try to put to the life his ideas. I think the best his idea was how to impossible to make possible. Как один из учеников основателя карате кюкусин Сосай Ояма, я следую его идеям и стараюсь их воплощать в жизнь. И мне очень нравится такой его лозунг: сделать невозможное возможным. And I never suppose, so after, let's say, near 40 years, I will come back again to the Yekaterinburg to participate in a world championships. Вы знаете, когда я начала работать со спортсменами советскими еще и в том числе с этими Екатеринбург, я, конечно, не мог и подумать, что спустя 40 лет я снова приеду в Екатеринбург для того, чтобы здесь принимать участие в чемпионате мира по кикбоксингу. Для меня это огромная радость. And it's very important now, so we took the program to be united, the time to be united. For us it's very important, so after the Sosai passed 1993, from this moment starts the problems in our organization, because Sosai was the glue of the organization. Вы знаете, карате кюкусин имеет уже богатую историю. В 1993 году ушел из жизни основатель этого стиля карате. Но когда мы говорим о кюкусин, мы должны иметь в виду, что это огромная организация, помимо всего прочего. И вот когда Сосай ушел из жизни, кюкусин как организация столкнулся с большим количеством проблем, начались различные расходы, расхождения во мнениях по направлениям развития карате кюкусин. Мы сейчас действуем под лозунгом Time to be United, время быть вместе, объединять свои силы, и в принципе у нас это неплохо получается. And now we have a situation thanks to the Russian organization, which seems to be strongest in the world. So this organization take a position again to organize, to unify the world Kyokushin, and on a democratic way. This person, they sitting here, they are our best leaders, and these best leaders, they created the body on a democratic way, and I think is the best for Kyokushin. Огромную работу вот в этом деле восстановления единства мирового кюкусин проводит российская организация. Российская организация является на сегодняшний день сильнейшей в мире и взяла на себя тяжелое бремя по объединению международного кюкусин. Мы благодаря работе, которую начало положила именно российская организация, смогли создать организацию, построенную на полностью демократических началах. Мы присутствуем здесь все вместе на равных правах, вместе принимаем решения, и это дает нам уверенность в том, что мировой кюкусин будет единым. Спасибо большое. Спасибо большое. И, Сергей Геннадьевич, будут ли дополнения или вопросы? Да, как раз вот я хотел бы просто ознакомить всех присутствующих с какими-то цифрами, которые могут быть интересны. Прозвучало уже количество стран, количество бойцов. Значит, чемпионат пройдет в 9 мужских категориях, в
Absolutely, to add some words about our future World Championship. We have said already that there will be more than 300 participants from 55 countries. Also, I would like to say that there will be 9 men weight categories and 6 women categories. Самому молодому участнику на дату проведения чемпионата мира 18 лет, самому возрастному 55. The youngest competitor is 18 years, and the eldest is 55. Также хочу отметить, что главным судьей соревнований является Шихан Юрий Трубнев, вице-премьер правительства Российской Федерации, полномочный представитель президента на Дальневосточном федеральном округе. The supreme judge of the World Championship is Mr. Yuri Trubnev, the potential representative of the President of the Russian Federation in the Far East, and Vice Chairman of the Russian Government. Руководитель оргкомитета чемпионата мира любезно согласился стать, взял бразды правления этим оргкомитетом в свои руки губернатор Свердловской области Евгений Куйбышев. The chairman of the organizing committee of this world championship is the governor of Sverdlovsk region, Mr. Евгений Куйбышев. И, конечно же, огромное спасибо я хотел сказать Министерству спорта Свердловской области в лице Леонида Рудовича за то, что они оказали нам предоставили очень хорошие условия для проведения и оказывают всяческую помощь по всем направлениям. Очень комфортно работать в таких условиях и с такой прекрасной инфраструктурой. И прекрасный городской волонтерский центр работает с нами. Более 170 волонтеров у нас работают на чемпионате. Вот за это хотел бы поблагодарить. Also, I would like to convey my deepest gratitude to the Minister of Sports of Sverdlovsk region and personally to Mr. Rapoport for the conditions of work they provided for us. They provided us the help of volunteers, more than 170 volunteers help us with organizing this championship. And also in many other aspects we receive the total help from the Minister of Sports of Sverdlovsk region. Thank you very much for this kind of help. И в заключение буквально несколько слов о присутствующих здесь наших гостях. Это не просто спортивные функционеры, которые приехали на чемпионат мира из разных стран. Все эти люди являются прямыми учениками Сосая Мустафсуаяна, которые начинали вместе с ним развивать его по всему миру. Как уже прозвучало, более 20 лет назад Мустафсуаяна уже нет с нами, но эти люди продолжают заниматься, продолжают развивать кюкусин. Конечно, без них этот спортивный праздник сегодня бы не состоялся. I also would like to add some words to the introduction of our guests, who are not only sports functionaries, officers, but are active karatekas. They are all students of Sosai Oyama and follow his path. They helped greatly to promote Kyokushin in the world to Sosai, and after his passage away, they also promoted Kyokushin in many countries of the world. I'm convinced that this beautiful world championship would not happen without their work during many years. Спасибо большое. Да, действительно, два лозунга основных спортивной политики «We time to be united». Это сейчас, наверное, для нашей страны особенно важные слова, которые прозвучат в том числе на этом чемпионате. Это очень важно и для страны, и для региона. Я думаю, что с этим коллеги согласятся. Also, probably there are two very important slogans which were announced here already. One is time to be united, and the other is sports is has no connection to politics. Probably this is the spirit of this event which gathered all of us here. Агентство ТАСС, Ольга Новикова. Вопрос, наверное, к Сергею Геннадьевичу. Скажите, пожалуйста, есть ли спортсмены, которые
ну, можно сказать, сошли с дистанции до начала соревнований, которые по каким-то причинам не приедут в Екатеринбург? Ну, к сожалению. The first question goes to Mr. Sergei Surov. It comes from the TASS press agency. The question is how many sportsmen, if there are any, who will not come to the tournament by any reason? К сожалению, все мы болеем, спортсменов в том числе, по разным причинам снимаются со стартов. Это бывает на всех, без исключения, спортивных мероприятиях. В том числе и у нас. Некоторые спортсмены выбыли, вот, по ряду объективных причин. Их на сегодняшний день там, порядка 20 таких спортсменов из нескольких стран мира. Но в целом флаги мы постараемся удержать, я имею в виду количество стран. Это все окончательно станет известно 8 числа. Завтра у нас мандатная комиссия, на которой все будут документально подтверждены, официально будет эта информация. Of course, our competitors, as all people, have illnesses, injuries, and etc. And all the major tournaments face the same problem that some competitors, due to some reason, cannot participate. At the moment, we know that about 20 competitors will not come to Edinburgh, but we will have final numbers only on 8th of December. We hope that the number of countries participating in the tournament will not diminish. Спасибо. Еще вопрос. Телеканал «Россия-1», Светлана Батрако. Наверное, тоже Сергею Геннадьевичу вопрос. Каков интерес болельщиков к соревнованиям? Наверняка вот мне звонили, что уже вот даже нет билетов. То есть я так понимаю, что Белокусин приживается. No, so the next question also goes to Mr. Soros. The question about the interest of audience, of spectators to this championship. There is information that it is already impossible to buy tickets to the World Championship, so probably the stadium will be full of spectators. Can we say that Kyokushin is already a very popular sport here in Sverdlovsk region? Конечно, Кёкусин имеет свою очень большую историю в этом регионе. И, конечно же, интерес зрительский такого рода мероприятия очень большой. И все желающих арена Дивс Уралочка, наверное, вместить не сможет. Вот. Насколько мне известно, практически все билеты проданы на оба дня. Поэтому, конечно же, это будет зрелище интересно. Но помимо этого мы еще ведем в обоих днях прямую трансляцию как в интернете, так и матч ТВ, финальный день, воскресенье тоже будет вести трансляцию. In the Sverdlovsk region, Kyokushin has a very long history and it has a lot of followers here. So we know that there are many spectators who will come to see our tournament. In fact, we do really understand that we have no tickets already. They are all sold out at the moment. But at the same time, we must add that we will organize the demonstration of our tournament on the web. And also, there will be a television translation on Match TV Sports TV channel. We will demonstrate the best fights of the second day of our World Championship there. Вам задам вопрос, потом связанным спикерам. Обещали визит именитых гостей. Получается ли посетить кого-нибудь из звезд? Шоу-бизнеса, например? Шоу-бизнеса, не спорта. There were also talking that some of the show business representatives will take part in our World Championship. What about them? Will they come to the World Championship? Очевидно, речь идет о Адольфе Лундгрене. Но он любезно согласился предоставить свой имидж совершенно безвозмездно для организаторов, потому что он возят плоти Кёкушиновский, он участник чемпионата мира 79-го года. Вот, но его плотный график съемок, он в Ванкувере снимает сейчас тоже фильмы, и, к сожалению, вот в эти выходные у него не было возможности выехать, это буквально на днях.
Сейчас, кстати, ему 60 лет было вот несколько недель назад. Поздравляю с юбилеем. К сожалению, не смог. Probably the question comes from Mr. Dolph Lundgren, who is a good friend of KWU, and who allowed us, our organization, to use his image to promote our championship free of charge. We all know that Mr. Dolph Lundgren is the karateka of Kyokushin, who fought in the second world championship in 1979. He supports greatly our organization and all Kyokushin in the world, but unfortunately, due to his schedule of filming, now he is making a movie in Vancouver. He will not be able to come here. By the way, several weeks ago, he turned 60. Он был в 2013 году в Софии на нашем первом чемпионате мира объединенном. Он нас посещал. In 2013, during the first World Championship in Sofia, Mr. Lundgren visited our tournament and was present there. Спасибо большое. Еще один вопрос. Да, Ольга Новикова, ТАСС. Хотела бы еще уточнить по подготовке волонтеров. 100 волонтеров, были какие-то особенности подготовки их для чемпионата? У нас работает волонтерский центр, мы готовимся к чемпионату по футболу, это самое масштабное событие в мире. И, конечно же, те технологии и тот опыт, который был по участию волонтеров на Олимпийских играх в Сочи, на Всемирной зимней универсиаде в Казани, позволили нам уверенно говорить, потому что у нас кадры подготовлены. Более того, после каждого крупных спортивных событий идут адресные вызовы на них с разрешением поработать в другой стране. Нам бы ничего нам не потеряет. There was a question about the volunteers who helped to have the World Championship, how they were receiving training. And the Minister of Sports of Sverdlovsk region, Mr. Rapoport, has explained that they have a very good, prepared, trained group of volunteers here who have experience of working at Olympics in Sochi, who are training now for the next year's World Cup, football World Cup games, which will be also conducted in Russia. As you know, so we have a group of very, very well-prepared volunteers here who are widely known, not only in Russia, but also in the world. There are some proposals for their work abroad. So Mr. Rapoport is afraid that we can lose our best women volunteers because we have brilliant, beautiful girl volunteers who are widely appreciated worldwide. Да, еще вопрос. Уважаемые гости, вы, каждый из вас сказал, что вы уже не раз бывали в Екатеринбурге. И вот Леонид Аронович напомнил про главное спортивное событие 2018 года. Планируете ли вы посетить матч чемпионата мира 2018 года в Екатеринбурге? Probably most of our guests have already been to Екатеринбург. And probably you know that next year Russia and Екатеринбург will receive the games of football World Cup. So the question is if there is anybody among you who is planning to come to see football here in Екатеринбург next year. 24th of June, for example, we will have Japan here. Maybe I go to Russia, but Spain is planning Kaliningrad. So, you know, if it goes on the final, semi-final, who knows? Вы знаете, может быть, хотелось бы к вам приехать, но вы знаете, Испания будет играть в Калининграде, и место не приглашает в Екатеринбурге. Но вдруг так получится, так сложится. Господин Раяна. Also, on August 24, there will be a Japanese team playing June 24. Japanese team will have a game here in Ekaterinburg. Are you going to come to see the game? Вы знаете, вот, конечно, я и люблю смотреть футбол, все мне это нравится. Вот мы сейчас сюда летели, можно сказать, два дня.
я думаю, прошу на 3 дня вас тянуть и прилетите уже так свободно. In fact, I do like watching football, so it would be again a great pleasure for me to come to see, but it's a very long trip for me. It took almost 2 days to come here this time, and it's a severe challenge. If the trip would be 3 days, then probably I will be able to come. I like football very much, but I don't plan to come because England are one of the most frustrating teams in the tournament. We never achieve that. Вы знаете, я бы с удовольствием приехал, но боюсь, что это будет для меня большим огорчением, потому что для меня английская сборная по футболу – это одна из тех команд, которые принесли мне наибольшее разочарование. Я боюсь разочароваться еще сильнее. So you must go for Spain. Наверное, предлагает господину Пикхову болеть за Испанию. If the Polish team will enter this game, probably many Polish fans they will come. Unfortunately, I was never a big fan of football because for me exist Japanese martial arts like judo, aikido, kendo, and of course karate. Вы знаете, если польская команда все-таки войдет в финальную часть игр, да, и и будет принимать участие в России, я думаю, что многие польские болельщики приедут на матчи. Но что касается меня, то я никогда большим поклонником футбола, честно говоря, не был. Для меня всегда существовали японские боевые искусства, дзюдо, айкидо, кендо, ну и, конечно, карате. Силовые приемы. Про которые вы регулярно говорили на пресс-конференции. Ну и поскольку вопросов больше нет, я задам завершающий вопрос на этой пресс-конференции и вернемся все-таки к чемпионату мира, по поводу которого мы собрались. Сегодня очень много говорится, насколько я знаю, о том, чтобы популяризировать карате, продвигать массы. Очень много людей стали заниматься, все мои подруги отдали своих детей в карате, даже девочек. И параллельно ведется работа над тем, чтобы сделать карате любительским видом спорта. Я бы хотела... Ну тем более, значит, олимпийский спорт. Что в ваших странах, у нас сегодня пресс-конференция представлена полмира, что в ваших странах делается для популяризации, какая работа ведется, может быть, вы привлекаете, опять же, ну через вас шоу-бизнес всегда популяризирует все вещи, включая спорт. Russia today a big work for promotion of karate is organized in which and almost all of friends of our announcer also gave their children to karate clubs, even girls. What about the propagation of karate in your respective countries? So what about the Olympic future of karate? We would like to listen to your opinions. Probably everybody's opinion will get to hand. 皆さんもご存知のように、2020年日本で東京でオリンピックがありますけれども、その東京でのオリンピックから空手が正式種目として参入することになりました。Но вы знаете, конечно, что Калсара будет проходить Олимпийские игры, они будут проходить в Сочи. И там уже официально, как дисциплина, будет карате. As you know, in 2020, in the Tokyo Olympics, карате will be represented as an official sport. 私たちは2011年に4つの国際組織が一緒になって KW を立ち上げました。Мы в 2011 году 4 организации наши. In 2011, four of our organization have gathered together to organize the Kyokushin World Union to promote Kyokushin Karate to the Olympics. その目的は私たちの Kyokushin Karate をオリンピックに正式種目として参加させることです。У нас была цель, у нас была цель этой организации ввести кюкшин карате в Олимпийские игры. 皆さんご存知のように、空手には
2つの種類があります。1つはフルコンタクト。で、もう1つはノンコンタクト。Как вы знаете, есть две разновидности карате. Один это контактная карате, одно это контактная карате и бесконтактная карате. As you know, there are several kinds of sports karate. The rules are different. So there is non-contact karate and full contact karate. Kyokushin is full contact karate. しかし、2020年のオリンピックには残念なことに、その non-contact karate の WKF が参入することになりました。Но, к сожалению, в Олимпийские игры войдет бесконтактное карате WKF. Unfortunately, it was decided that the non-contact karate, according to the rules of Karate World Federation, will be added to the Olympic program in Tokyo in 2020. しかし、私たちの本当の目的は強い選手を育てること。極真空手は世界で一番強い空手だと。現在でもそのように評価を受けています。ですから強い選手を育てることが今後我々の目標だと思っております。Вы знаете, наша цель на самом деле это воспитать сильного бойца. Это цель всего кикбоксинга. Я думаю, что мы над этим работаем вот сейчас. We can say that probably we have not achieved our goal, but if we will think more about our kind of karate and about our work, we can understand that our major goal and true goal is to educate, train strong competitors, strong fighters. And this is our major goal, and we still continue working on it. And as everybody knows, Kyokushin has a very good image in the world as the strongest karate in the world. So we are striving to continue our work in this way. この KWU が私たちが設立されてから本当に選手のレベルが上がりました。本当にまた強い選手が育ちました。Я могу сказать, что вот с 2019 года, когда мы сделали эту организацию, уровень бойцов очень сильно вырос, очень сильно. Yes. From 2011, when we established Kyokushin World Union, we eyewitnessed the growth of the level of preparedness of all competitors. Our fighters are stronger and stronger, and this is the result of our work. 先ほどサッカーのワールドカップの話が出ましたけれども、今回のエカテリンブルクで行われる世界大会は、私は少なくても空手のワールドカップだとそのように思ってますし、またそのような形で今後も強い選手が素晴らしい試合ができるような世界大会が続くことを私は期待しています。Вот вы говорили, что в следующем году будет чемпионат мира по футболу, да, проходить в Екатеринбурге. Так вот в этом году происходит чемпионат мира по карате, и я надеюсь, что это будет не последний раз. There was a kind of comparing of our world championship with next year's football World Cup. So I would like to stress in front of everybody that our world championship is a true world championship which gathers strongest athletes from all over the world, and these two events can be compared. So we will work to continue our tradition. We will work to make our competitors stronger and stronger, and we will work to promote our world championships. Вообще, вы затронули очень сложный и большой вопрос, потому что карате, оно многостилевое. Это кёкушин, кёкусин, кёсимон, общестилевое, шатакан и так далее. И если бы я хотел бы сейчас говорить о том контактном виде спорта, который будет сегодня здесь, то это очень важно к нему прийти и наслаждаться им. The question is very complex because, in fact, karate is divided in many styles which have tournaments according to various rules. I would like to stress the beauty and strength of full contact karate. And I would like to invite everybody to come to the World Championship and to see the true beauty of karate. Спасибо. И дополнение. The best principle how the different styles can cooperate, it's wrestling. We have a wrestling classical and open.
Unfortunately, 3 years ago, it was a meeting in Moscow with the president of the World Karate Federation, Mr. Spinoz. And we hope so we can do the same, to unite in the same organization the Without Contact Karate and Contact Karate. And we are very happy when Karate became the member of the world of the Olympic sport. Вы знаете, действительно, карате – это очень сложное явление. Здесь много школ, много направлений, которые проводят соревнования по разным правилам. Мы, вырабатывая стратегию Всемирного союза кикбоксинга, исходили из примера Всемирной федерации борьбы, которая проводит соревнования по нескольким видам борьбы. Это классическая или греко-римская борьба, вольная борьба и целый ряд других дисциплин. В рамках одной организации эти дисциплины благополучно уживаются и совместно развиваются. Мы обратились со своей стороны к руководству Всемирной федерации карате, которая развивает бесконтактное карате, непосредственно к президенту этой организации, господину Спиноз, во время его визита в Москву с предложением реализовать эту же схему в рамках Всемирной федерации карате, с тем, чтобы могли сосуществовать и развиваться совместно и контактное, и бесконтактное карате. Мы счастливы успеху наших коллег из бесконтактного карате, счастливы тому факту, что это направление карате уже стало частью Олимпийских игр, но мы, конечно, хотим развивать свой вид карате, считаем, что это самый правильный путь. Это путь объединения мирового карате, создания единого целого движения, а не разделения его. And we were very happy only a few months, because after a few months, Mr. Spinoz published document and sent to all ministry, 200 ministers in the world, and as well to the national karate organizations, to stop helping our karate, it means style karate, full contact karate, to stop. And in this moment, I ask all journalists to help us to explain Mr. Espinoz, so he, for the future, for the million people who works in full contact karate, it's important to develop, and it's nothing wrong if we help the non-contact karate, sending our fighters like it was happened in Japan. Ну вот, когда мы выработали эту стратегию, обратились к господину Спиноз, у нас была даже такая иллюзия, что мы действительно сможем сотрудничать вместе, и господин, и мы были очень рады тому, что бесконтактное карате стало частью Олимпийских игр. Но эта радость наша продлилась всего несколько месяцев, поскольку после этого неожиданно для нас последовали откровенно недружественные шаги со стороны господина Спиноз, который направил письмо в Министерство спорта примерно 200 стран мира и в Национальной федерации карате примерно 200 стран мира, согласно которому он предлагал не оказывать никакой поддержки развитию контактного карате, нашего карате, наоборот, чинить всяческие препоны нашему развитию. Я со своей стороны, говорит господин Древняк, обратился к журналистам с просьбой помочь нам объяснить господину Испинос, что в мире сохраняются миллионы людей, которые упорно трудятся, тренируются, развиваются на почве контактного карате, и правильное направление деятельности – это объединение мирового карате, а не сегрегация. Спасибо. Здесь период очень сложный и большой вопрос, что затронули. Я затронула сложный большой вопрос, потому что и события у нас масштабные. Еще раз, благодарю всех участников пресс-конференции. А, да, пожалуйста. Да. Okay. Also, I would like to take this opportunity to explain you a couple of different things.
One thing is when you do a sport karate, and it's completely different, 100% different when you do Kyokushin. Kyokushin is completely different. You are talking only about, you concentrate only about competition, championship, to make a strong karateka with strong Kyokushin man. And I think the Kyokushin is not only that. Разрешите мне добавить несколько моментов к нашей этой дискуссии, которая здесь обозначилась. В первую очередь я хотел бы сказать, что существует огромная разница между спортивным карате и карате кюкусин. Когда мы говорим о спортивном карате, мы всегда имеем в виду подготовку к соревнованиям, подготовку высококвалифицированных спортсменов. Но карате кюкусин не ограничивается только спортом, не только ограничивается подготовкой к соревнованиям. Not everybody will have the capacity who start Kyokushin or small karate to become a champion or to be a competitor. So our goal, it must be Kyokushin, the principal idea is to educate people, educate students, to get better persons, respect, and to know the fundamental way of life. Здесь нужно четко понимать, что далеко не каждый человек, который начинает заниматься карате, имеет возможность сделать карьеру в спортивном карате, в карате, в контактном карате. Но к нам приходят люди с разными мотивациями. И все-таки главная цель наша – это воспитание. Мы должны воспитывать лучших людей, учить их уважению к другим, учить их правильному поведению. И в этом месте карате кюкусин в первую очередь. So sometimes it will happen that many of these students, they will not probably be prepared to make any competition at all. But this is only, is not their goal. The goal in our life is to get a better person, to know how facing the problems by day, to respect the adults, parents, and be friends with everybody. This is the goal in this inclusion. So it's not to become a champion. Champion, not many people can be a champion in any sport, but their goal and their championship will be their way to victory for themselves to become a better person in life. This is what Kyokushin. Все-таки я еще раз хочу подчеркнуть именно цель, главную цель карате Кюкусин. Это не подготовка только чемпионов. Объективно, по объективным причинам стать чемпионами могут только единицы наиболее одаренных спортсменов. Многие приходят в карате совершенно с другими мотивациями, другими целями. И наша задача, главная задача, это воспитание, помочь нашим занимающимся стать более развитыми, разносторонние людьми, людьми лучшего характера, знающими, что такое уважение к старшим, к родителям, умеющими дружить. Вот это главная цель. И это главная цель карате кюкусин. Поэтому мы должны все время помнить о ней и не путать стратегию нашу. Спасибо огромное. Это прекрасная финальная речь. Я благодарю всех участников. This is indeed a great final word for this press conference. Я благодарю всех участников пресс-конференции. Я желаю удачи в проведении чемпионата. I congratulate you to all the participants of our press conference and wish great success to the World Championship. Уверена, что все пройдет на высочайшем уровне, и мы встретимся здесь еще не раз. We are sure that the World Championship will be of the highest level, and we hope that we will meet again in this room for another press conference. Thank you very much. Today, everyone is not sleeping, so their faces are tired. But really, they are very beautiful. Today, the press conference. Вы знаете, мы долго летели, и практически никто из нас не спал, поэтому мы, наверное, выглядим как-то не особо здоровыми. Подозрительно хорошо выглядит. Я думаю, что